Покашляй для меня. Это очень хороший кашель. А бывает плохой? Бывает. Какой? Сухой. И что тогда мы с ним делаем? Лечим. Чем? Паром, наверное. Детский кашель. Нужно ли его лечить и в каких случаях? Поговорим об этом в нашей программе. Привет, друзья! Это программа «Какие наши роды?» и я Тутта Ларсен. Ну что, на дворе сезон простуд, здравствуй осень. Теперь в нашем доме периодически будут кашлять дети. А мы будем их лечить всякими разными способами, так как учили нас наши мамы и бабушки. Правда, некоторые современные педиатры считают, что лечить обычный кашель вообще не нужно. Помогают ли всевозможные ингаляции с лекарствами, брызгалки, сиропы от кашля? И от чего развиваются осложнения? От бездействия или от чрезмерного увлечения медикаментами? Обсудим это в нашей сегодняшней программе. Если в вашем доме завелся ребенок, это к нам. Подписывайтесь на наш канал прямо здесь, прямо сейчас. Будем видеться чаще. В одном из наших прошлых выпусков мы спорили о том, стоит ли отказываться от одноразовых подгузников в пользу многоразовых. Сегодня предлагаю вам обсудить тему, нужно ли лечить кашель, который возникает у ребенка при обыкновенном ОРВИ. Что касается нашей семьи, то с кашлем я люблю повоевать, и один случай из нашей кашлятельной жизни я обязательно вам расскажу чуть попозже. Ну а пока все-таки обратимся к мнению эксперта, тем более, что сегодня наш первый эксперт – это педиатр Анна Сонькина-Дорман, которая считает, что кашель лечить не надо. Здравствуйте, Анна. Здравствуйте, Тута. Как вы считаете, надо ли лечить кашель при ОРВИ у ребенка? Кашель, который является следствием обычного простудного заболевания, лечить не нужно. Ну и вообще кашель сам по себе – это симптом. Если что-то и лечится, то заболевание, которое вызывает этот кашель. И далеко не всякое нужно лечить. Сразу оговорюсь, что наш второй эксперт имеет иное мнение на этот счет. Его вы узнаете, если досмотрите программу до конца. Нельзя пускать этот процесс на самотек. Нужно вместе с врачом решить, как вы будете лечить кашель. И своевременно помочь вашему ребенку во избежание развития неприятных осложнений. Скажите, Анна, бытует мнение, что если ты не лечишь кашель своему ребенку, то он затянется, опустится, пойдут осложнения. Это миф? При большинстве простудных заболеваний у детей от лечения или не лечения симптомов не зависит, как будет прогрессировать заболевание. Если ребенок просто кашляет, у него нет пневмонии, у него нет обструкции бронхиальной, он просто кашляет. Это может быть и очень сильно кашляет, и очень влажно, и очень мучается от этого. Но самочувствие его, да, можно пытаться наладить, но от того, лечим мы или не лечим, продолжительность заболевания или вероятность развития осложнений не зависит. Какое осложнение после перенесенных вирусных заболеваний с кашлем самое распространенное? Пневмония, то есть воспаление легких. К сожалению, опять-таки, лечить или не лечить не влияет на то, разовьется пневмония или нет. Поэтому, если ребенок кашляет и появляются дополнительные признаки, которые врач обязательно должен с вами обсуждать, нужно на предмет пневмонии проверяться. По вашему опыту, какие именно лекарства дают детям при кашле чаще всего? Почему их нельзя давать на самом деле? Очень часто назначают противовирусные препараты. Эффективность их не доказана при простых вирусных инфекциях. Затем часто назначают всякого рода муколитики, отхаркивающие сиропы от кашля. Принципиальное их действие – разжижение мокроты. В большинстве случаев это не нужно, а детям до 5 лет даже небезопасно. Может только увеличивать вероятность осложнений. Осложнение от лечения? Как это? Мокроты становится много, ее трудно ребенку откашлять. И мы часто видим этих детей, которые захлебываются, особенно маленькие, в мокроте на фоне этих препаратов. Они могут даваться в сиропе или с ингаляциями. И это просто небезопасно. Иногда дают препараты, останавливающие кашель, принципиально другого действия, блокирующие кашлевой рефлекс. Это нужно очень редко, в исключительных случаях. И тоже небезопасно для использования вот так направо-налево. А как насчет ингаляций? К сожалению, очень часто на кашель назначают ингаляции с такими препаратами, как, например, Беродуал. Это расширяющие бронхи лекарства, которые используются в случае бронхиальной обструкции, типа астмы. И одновременно с этим назначают препараты стероиды, то есть содержащие гормоны, тоже ингаляционно.
И дело в том, что вот сочетание одного с другим это лечение бронхиальной астмы. А у нас, к сожалению, часто назначают просто по факту кашля. Это вряд ли обоснованно. Вы не рекомендуете делать ингаляции вообще? А горчичники или банки можно ставить? Ингаляции иногда делают с физраствором или там, минеральной водой. Это, в общем, эквивалент просто увлажненного воздуха. Это делать можно. Горчичники, банки, прогревание. Обычно это неприятно ребенку. Доказанной эффективности у этого нет. Сказать, что доказанный вред, но от банок может быть доказанный вред. Ну, вообще ожоги могут быть. Ну, это необоснованные, в общем, меры. Непонятно зачем. Но народ утверждает, что от банок и горчичников есть эффект. Вот такой вот эффект, вот мы лечим, надо лечить. И вот, да, этот запах горчичников, который прямо даже ассоциируется из детства. Вот теперь я болею, вот эти идут горчичники, вот начинается эта обычная рутина. Я, честно говоря, против лично, потому что мне как раз кажется, что если люди будут проще относиться с детства к своим таким обычным болячкам, то есть самочувствие нормальное, ну, немножко соплей, немножко кашля, не надо устраивать из этого большую историю. При каких симптомах кашель все-таки надо лечить? Когда нужно точно насторожиться и бежать к врачу? Основное, на что нужно обращать внимание, когда есть кашель, это одышка. Если есть ощущение, что ребенок дышит необычно, с усилием, часто или с какими-то звуками лишними, непривычными, лучше показать ребенка врачу. Это может быть проявлением тех вещей, которые действительно надо лечить. Второе, очень редко бывает, но все-таки боль при кашле в грудной клетке. Высокая температура, развившаяся у уже какое-то время кашляющего ребенка. И, наверное, общее состояние более тяжелое, чем ожидалось бы при тех симптомах, которые есть. По вашему опыту в среднем, как быстро должен проходить кашель у ребенка? За какое количество дней? Кашель никому ничего не должен. Родители ожидают, что кашель и вообще симптомы простуды пройдут в течение недели. Очень часто это не так. Кашель у детей может затягиваться очень надолго, и на 2, и на 3 недели, и на месяц. А если ребенок заболевает поверх этого еще раз новым вирусом, с новыми соплями, он будет еще раз кашлять, что может казаться, что он кашляет, продолжает кашлять. И это очень важная мысль для родителей. Кашлять дети могут долго. Это не значит, что они больны, это не значит, что их надо лечить, это не значит, что их надо ограничивать в чем бы то ни было. Просто кашель дольше 3 недель – повод показаться врачу и подумать, нет ли каких-то других причин кашля. Ну, для успокоения родителей хоть что-то мы можем делать, если у ребенка обычный кашель? Для успокоения можно и важно много-много пить. И это кажется, что ах, ну да, просто питье. А на самом деле это существенно. Это действительно может создать ощущение, что что-то делается, и это действительно нечто по-настоящему важное. Спасибо, Анна. Ну что, моя история на самом деле довольно длинная, потому что в 2 года у моей средней дочери Марфы начался ложный круп. И как раз нас постоянно настигал тот самый отвратительный лающий кашель, который неоднократно переходил в приступы затруднения дыхания. Мы довольно долго с этим боролись, в итоге все-таки победили это, и отнюдь не совсем медикаментозными способами. Сейчас у нас уже не бывает таких приступов, но в последние разы, когда они возникали, весь последний год мы лечились исключительно паром в ванной, и нам это здорово помогало. Я к чему все это говорю? Что кашель, конечно, бывает действительно разной природы. Какой-то кашель, наверное, точно надо лечить. В какой-то кашель лучше не вмешиваться. Самое главное – это не кидаться к ребенку с лекарствами сразу. Лучше понаблюдать и, конечно, проконсультироваться у педиатра. Например, у такого, как наш следующий эксперт Елена Чистозвонова. Но она, кстати, считает, что кашель необходимо лечить. Всегда. Здравствуйте, Елена. Здравствуйте, Тута. Как вы считаете, надо ли лечить кашель у ребенка? Кашель – это серьезный симптом многих заболеваний. Нельзя пускать этот процесс на самотек. Нужно вместе с врачом решить, как вы будете лечить кашель. И своевременно помочь вашему ребенку во избежание развития неприятных осложнений. Объясните, пожалуйста, чем это грозит, если не лечишь кашель?
Чаще всего кашель – следствие инфекционного процесса, либо вирусной, либо бактериальной этиологии. Кашель может быть проявлением болезни органов дыхания, то есть трахеи, бронхов, гортани. Иногда кашель сопровождает такие проблемы, как аденоиды, синуситы и прочие воспалительные изменения носоглотки. Если не лечить кашель инфекционной природы, это может вылиться в серьезные осложнения. Может развиться пневмония, может развиться тяжелый трахеит, и состояние ребенка может резко ухудшиться вплоть до тяжелого и даже критического. Если ребенок подхватил ОРВИ, грипп, и это сопровождается кашлем, какими средствами лучше лечить? Кашель при вирусной инфекции, как правило, связан с фарингитом или с назофарингитом. Поэтому здесь необходимо проводить терапию, направленную на лечение насморка, терапию, которая способствует оздоровлению ротоглотки в виде спреев, рассасывания специальных антибактериальных постилок, которые препятствуют развитию бактериальной инфекции на фоне вирусной. Все это способствует уменьшению кашля. Большое значение имеет теплое питье. Питье – это очень важная составляющая в лечении и самой инфекции, и в лечении кашля также. По вашему опыту в среднем, как быстро должен пройти кашель у ребенка? В течение скольких дней? Это опять-таки зависит от причины, которую кашель вызывает. Но если мы говорим о банальной вирусной инфекции, которая сопровождается кашлем, то, как правило, кашель проходит в течение 7-10 дней. Если на фоне вирусной инфекции присоединяется бактериальная, то кашель может длиться до 14 дней и 3 недель, даже если проводится его адекватное лечение. Можно ли ускорить выздоровление и убрать кашель при помощи специальных сиропов? Сиропы способствуют тому, чтобы кашель быстрее разрешился. Кроме сиропов, еще очень хорошо использовать ингаляции. Как отличить простой кашель, который бывает при гриппе и ОРВИ, от каких-то более сложных заболеваний, коклюш, бронхит, когда точно нужно обращаться к врачу? Кашель при банальной вирусной инфекции, как правило, незначительно отражается на состоянии ребенка. То есть ребенок продолжает играть, интересоваться жизнью. Кашель при серьезных заболеваниях в первую очередь отражается на том, как ребенок себя чувствует. Этот кашель мешает ребенку жить. Ну вот, например, кашель при коклюше чаще всего возникает в ночное время, длится достаточно долго, сопровождается рвотой, нарушается сон ребенка и прочее. То есть, если вы на фоне кашля и на фоне любого заболевания увидели необычные симптомы, это должно вас насторожить, и вы обязательно должны проконсультироваться с врачом. Температуру сбиваем или нет? Температуры выше 38,5 градусов нужно снижать обязательно, особенно в ночное время. Днем можно понаблюдать какое-то время, попытавшись напоить ребенка, но после 38,5 желательно температуру снижать. Спасибо, Елена. Интересный факт на тему народных методов лечения кашля. Ингаляции картошкой, горчишники, банки – ни один из этих народных методов не принят доказательной медициной. И все-таки есть один проверенный способ, который одобряют и признают врачи. Это ложка меда перед сном. Учеными доказано, что ложка меда на ночь уменьшает ночной кашель, а иногда и полностью устраняет его. Ну, это, конечно, при условии, что вы покупаете качественный мед без примесей и у вашего ребенка нет на него аллергии. Какой ваш родительский опыт лечения кашля у детей? Поделитесь этим с нами в нашем мамс-чате прямо здесь, прямо сейчас, под этим видео. Меня зовут Тутта Ларсен. Почаще обнимайте своих детей. УЗИ и мама-графиня. Принц УЗИ и мама-графиня. Стоит ли проходить ультразвуковую диагностику и делать маммографию женщинам, которые кормят грудью? Обсудим в нашей программе.